Він казав, що дуже хотів зумів бути з нами і так як не зараз має їхати, то ми йдемо йому воїну славити в нього перше свідоцтво, тому давайте послухаємо, тільки свідоцтво не стоїть. Будемо ну, різних що Там родився, так жив, так бив. А потом пришел Христос и так сейчас... Добрый вечер. Да, я постараюсь вкратце. Э, ну, меня зовут Роман, кто не знает. Мне целые три года. Я ну, извиняюсь, что я на русском языке, мне так легче просто общаться, поговорить, ну, чтобы я не пытался. И... Я с для Воскресения, ну, а вообще сам я из Донецкой области, из Авдеевки, из города. Да. Ну, и хочу вам засвидетельствовать, как я пришел к Богу. Ну, и как я покаялся. Ну, сначала хочу сказать за старую жизнь свидетельство. Я, ну, с, ну, вот так вот начну. Вот. Я вот с малых лет, тут вот, у меня вот такое вот, ну, такое проклятие было. А еще хочу добавить, ну, я отсидел пять раз, вместо лишения свободы был, и за что я отсидел, вот это хочу свидетельство. я сидел за кражей, у меня все статьи за кражи. потому что с малых лет я воровал, ну, то есть, у меня было три с половиной годика, еще четырех лет не было, ну, это так, о чем это все, это говорит, что я уже украл по-взрослому, раз -то. Ну, у меня мать там карантин в садике была, она забрала меня на работу, по строительству работает. И пока я там был в вагончике, раньше были строительные вагончики были, пока все работали, это был день зарплаты. Ну, и я это, и по одному там зарплату они получали, и дальше и шли работать. И я эту зарплату у всех украл, под вагончиком там спрятал. Ну, то есть, ну конечно, естественно, я вернул, у меня там говорят, мы ну, тебе купим шоколадок и мармеладок, ну, и в том плане, что уже даже и ложь тут была. Ну, меня говорят, ты взял, я говорю, нет. Ну, и там, ну, и прибрали, ну, как бы, вот, типа, ну, уговорили меня тем, что купим тебе шоколадок и мармеладок, а то все равно уедем, ну, как бы, они пропадут эти деньги, ну, я пришлось вернуть. Ну, факт в том, что за то, что Алюша еще даже раз, ну, разговаривал плохо, а уже воровать воровал. То есть, вот такой это не в крови. Ну, и чем, как говорится, взрослее, тем дальше лет, лес, тем больше дров. Вот он с возрастом уже в 9 лет я магазин обворовал, там, был организатор этого как бы, всего, там, там Павлёк и друга, там, еще вот такое. Ну и так вот крал уже, ну, я по делам совершеннолетних уже стоял, 16 лет меня, говорят, ну, там, тоже и соблазнял своих сверстников, потому что по делам совершеннолетних мне уже сказал, говорит, Рома, у тебя это в крови воровать, вот это я запомнил, говорит, зачем ты других за собой тащишь? Ну, то есть, вот это во мне было проклятие. И так, ну, и там в 9, ну, я курил. Уже курить я начал, так 6 лет тоже, с ранних лет я курил. Вот это там 9 лет уже там спиртное начал пробовать. Туда дальше уже 16 лет уже ну, наркозависимый, можно сказать, стал. Да, потом уже тюрьма, вот так, неовкратце. Один раз посадили за кражу, второй раз, третий раз. Ну, и я понимал, что ну, что-то оно не то. Из-за бога, как я услышал слышал, первый раз... Ну, я вообще я за Бога слышал от родителей, у родители православные. Ну там Бог, ну Бог. А тут такой праздник был второй раз. Я сидел, когда еще э, э, Святая Троица. И меня так я слышал, что Святая Троица что-то с Богом связано. И стою, ну, стою с братом, с одним э, товарищем, как бы там, приятелем, ну, с сокамерником, можно сказать. Я говорю, а что это за праздник такой? Она говорит, ну ты шо, говорит, не знаю, ну это Бог. Я и объяснял, и ну это вот как или, через ослицу даже Бог проговаривает. Говорит, а вообще бери, читай Библию? И вот это я открыл первый раз Библию и начал читать. Ну меня что-то заинтересовало это. И так вот читал. И вот так вот, не, ну это я на сегодняшний день понимаю, что вот так вот начало это сеяться во мне слово. Ну, то есть я читал, но ничего не понимал, меня больше не интересовал эти заветы, как историю я читал. Да. Потом ну, освободился, все равно я ну, за старое облался, ну, я, как бы, ну, я не каялся в этом, ну, в своих грехах. Второй раз, ну, в третий раз меня посадили, и в четвертый раз меня посадили, тоже церковь православная была, там храм был православный, ну, на 82-й, может, кто знает, там, это, там Донецкая область. И я начал в тот храм ходить. Каждый день ходил, был на богослужениях И ну, в чем смысл вот этот? Я начал Библию читать. Вот тут два года я проходил туда, и два года я прочитал Библию. Каждый день я читал ее. Ну, и, как бы говорится, и тоже там вот такие вот, ну, и православная церковь, типа, ну, это учение такое было, можно пить вот это, что ударение наше ставлю, да можно пить там по праздникам, то есть там как бы не убиваться, даже это и батюшка подтверждал, там, вот такое было. Ну, я освободился, очередной раз освобождаюсь, вот это, что я читал, у меня слово сеялось, это, ну, все, думаю, сейчас освобожусь, уже все, ну, заново начну жизнь свою, с нуля, там, работа, это, ну, освободился, и не тут-то было, дьявол у меня быстро. Ну, опять блуд, тут вот это спиртное, быстро, в первый же день, я все забыл, начал опять ходить воровать, как на работу, ну да, и тут и пить, много я пил в последнее время, от наркотиков отошел, начал пить много, и тут у меня произошел, как бы, ну, никак, да, не как бы, произошел инсульт, вовремя не похмелелся, то есть по здоровью, кроме насморка я, ну, на здоровье вообще не волновался раньше. вот ну, такое произошло со мной. Но все равно в этом состоянии я начал продолжать воровать. Даже были такие моменты, пол снова воровал, в том плане, что как бы тебе, ну, зарабатывал себе на жизнь. Это такой образ жизни у меня был, как работа. Да, и ну, тут пришла, ну, такая, опять прошла такая ситуация, что меня посадили. Ну, то есть, и пришел, ну, я с собой беру Библию. Да. Посадили меня, я на пакмуте на тюрьме, все, открываю библию, но ну, господи, у меня такое состояние было, что у меня ИВС. Вы знаете, ИВС меня не принял. Говорят, он что-то тут умрет. Ну, только в грубой форме, и кого бы привезли. Прямо мне это и говорят. Короче, меня кое-как в тюрьму сразу напрямую, там, долго, меня целый день мы выжили, Отправили все-таки, ну, приняла меня тюрьма. Ну, и тут Еле-еле, ну, значит, я уже начал молиться Богу. Ну, как бы вы, выкарабкался с Божьей помощью, Бог услышал мои молитвы. И начал я, как бы, Библию читать, ну, чтоб так сильно не затягивать. Я... И тут Бахмутская тюрьма, раскидывают, война, раскидывают, развозят тюрьму, и я попадаю на тридцатку, вот сюда войну, на зону. И тут приходит на карантин брат. Янковский ну, Кто может знает. И он начал свидетельствовать. Ну, за Иисуса Христа, за Бога нашего. Я начал ходить в церковь. Вот так. Ну, началось у меня... в своих поступках. Да, тут я начал, я курил, еще, ну, начал бороться, вот эта духовная борьба начала мне начал бороться. Я еще раз я иду в церковь, там старший церкви был такой, я иду, как-то меня кто-то тут покурить оставляет. Я иду, и старшей церковь идет. Ну, ничего за это не говорил, в принципе. И что-то я курю, и он меня останавливает, со мной начинает разговаривать. И я от него сигарету так прячу, ну, как будто я в первом классе. Что я думаю, это делаю, не знаю. Ну и все, и он уходит, и мне так противно стало. Я просто эту сигарету и все. В этот день я еще покурил, как помню, это было 24 серпня. И все. И я после этого сигарету не брал. То есть, ну и перед этим я и молился Богу, чтобы Бог мне дал силу освободить меня от этого, ну, этой, этого не было. Вот так вот я бросил курить. Ну и были после этого искушения. Тут восьмой день, как я не курю, вроде бы как борюсь с этим. Ну и тут я не буду долго рассказывать, там в подробностях. Были такие три явных, вот я помню, искушения. Ну за этим стоял дьявол, я точно это видел. Ну вот так вот. И все, и после того, ну, я стал свободен от этого. Ну, от этого никотина и мифор. Потом я еду на МОП, у меня по состоянию здоровья, чтобы ну, меня обследовали, еду на МОП, и там ну, вот это пришло у меня покаяние такое вот, ну, тут была духовная борьба, это пришло покаяние. Я смотрю, то, как я через засвет у меня проговорил Бог, ну, как через человека неверующего, я имею в виду. А то мне проговорил Бог через телевизор. Ну, это послевоенное время, ну, такая передача. Раньше там выдавали талоны, ну, у кого много детей. И за ну, эти, это было месячная, там, прожиточное, ну, как бы, бюджет у людей. И тут показывают такую передачу, что одна женщина повесилась из-за того, что у нее было четверо детей, потому что, ну, у нее вор вытащил в кармане, а вытащил эти талоны. И мне пришло, ну, вот это осознание такое, ну, сколько я творил поле, ну, людям, делал бы. Извините, я это просто это, вот, историю без вас не могу рассказывать. Ну да, вот такое сознание пришло, и мне покаяние пришло вот это. Ну, мне стало после этого противно все. Ну да, ну так вот я дальше благодарил за это Бога, что он мне открыл на это глаза, Спасибо. Что у меня открыл на да, глаза, и ну, вот это что у меня дало да, осознание, разумение, и у вот братья, ну некоторые здесь, большинство здесь находятся, которые приходили на присадку, да, до нас, до меня, и Бог послал, благодарю их за слово, что они приносили, да, за доброту, за любовь их, ну, к нам, ко мне в том числе. И вот так вот я духовно начал возрастать. Да, и тут такое, ну, я покаялся, принял Господа Иисуса Христа в свою жизнь. И тут такое вот, хочу сказать, такое местописание есть. Второе, второе послание Тимофея, первая глава, 13 стих. Если я не ошибаюсь там э, ну там о том ну там о том Павел говорит тимофею э, как бы ты ну что ты слышал ну я своими словами скажу что ты от меня слышал ну верь вот это, исполню верь и исполняй мое слово мое учение принимай ну как образец в том плане он там говорит как образец его принимай, я тебе даю вот, мое учение, как на образец смотри, это в украинском переводе там э, э, пример ну пример с моего учения и так поступай с любовью ну и в первую очередь с верой и любовью там, в Иисусе Христе ну, то есть, это вот так вот и сегодня, слава Богу, я вот, ну, в группе в церкви Воскресения, где, ну, братья несут первенное служение, и я вот там участвую, мы ездим на 46-ю, на городок, ну, наша церковь проповедует слово, и вот это, что, что Павел, что Бог говорит через Павла, Павел передает, так же сама... Ну, пытаюсь передавать, в том числе и я. И что мне передали, так вот, братья, всему да? научили. Слава Богу! Аминь.